У суботу на базі державного підприємства Міністерства оборони України центральній військовій туристичній базі Севастополь розпочалась 12-та щорічна міжнародна конференція Боротьба з алкоголізмом тютюнопалінням та наркоманією. твереза здорова і щаслива сім'я, на якій більше 400 учасників з різних країн піднімають актуальні питання критичного стану здоров'я генофонду нації, в тому числі і СНД. Спеціалісти, які займаються профілактикою, недопущенням алко та наркозалежності, перш за все звертають увагу на причини виникнення такої біди. А їх дві широка доступність алкогольної, тютюнової і наркотичної продукції. Друга масова психологічна запрограмованість на її вживання. Багато людей вважають, що вживання алкоголю в невеликих кількостях ніякої шкоди здоров'ю не завдасть. Існує і думка, що пиво відноситься до безпечних слабоалкогольних напоїв. Все це жорстокі ілюзії, які проводять у результаті до демографічної кризи. Вважає президент Міжнародної академії тверезості Олександр Маюров. В пиве есть в больших количествах нитрозамины. Нитрозамины – это вещества, вызывающие раковые заболевания. В пиве есть изопропиловый спирт. В химии, там где-то на производстве, можно применять и сколько хотите, в химических производствах, но нельзя вливать это в человека. Изопропиловый спирт – это такое вещество, которое наших женщин, девушек, делает бесплодными. Професора Володимира Жданова добре знають в Севастополі. Він виступав в Севастопольських навчальних закладах та різних організаціях. Його лекції користуються популярністю у багатьох країнах світу. Наш основатель нашего трезвенского движения, мой учитель, академик Углов всегда говорил, как только люди узнают правду об алкоголе, табаке и наркотиках, всю правду, которую они узнают, они тут же перестают пить, курить и колоться этими наркотиками. Поэтому наше оружие – это правда, ту правду, которую мы людям рассказываем. Люди эту правду усваивают, понимают и навсегда перестают убивать себя этим ядом. 28 числа приглашаем вас в 3 часа дня. У нас будет большой митинг Трезвенческий возле памятника Нахимова, потом будет у нас, наверное, манифестация Трезвенческая, и в конце будет большой концерт Трезвенческий концерт в Ракушке. Участница конференции Тетяна Козуля рассказала про деятельность громадской организации Тверезы Крым, зокрема проведення лекцій лекций в школах и высших начальных закладах, громадських просвітницьких заходов и тверезих Свят. Самой успешной акцией в этом году нашей организации было написание книги. Вот такого пособия трезвый образ жизни. Это пособие утверждено Министерством образования, науки, молодежи и спорта Автономной Республики Крым. Это пособие оно написано для учеников 8-9 классов для преподавания на предметах уроках основы здоровья. Это, это пособие было распространено Министерством образования по всем школам Крыма. Пособие состоит из 15 глав. В этом пособии кратко и доступно для детей изложено понятие о том, что такое сабриология, то есть наука о трезвом образе жизни, о вреде алкоголя и о последствиях, которые он несет. А также описан выход из провокационных ситуаций, как детям можно выйти, не потеряв собственного достоинства из-за провокационной ситуации, когда им их друзья предлагают приобщиться ну, или употребить алкоголь. книга была написана в рамках акции всеукраинское здоровье, ответственность начинается с меня. У вересне на центральной военно-туристической базе Севастополя, которая в этом году Крымской туристической ассоциацией была признана лучшим закладом Севастополя, уже проведено несколько масштабных заходов, конференции, детских библиотек, региональных комитетов профспилок. Сентябрь месяц, знаменательный тем, что начинается период событийного туризма. Началась у нас конференция большая Академии трезвости, это наука сабриология, Необходимая для наших людей конференция. Уже 12, 13 раз проходит эта конференция у нас на базе. Людям нравится, как мы их обеспечиваем, как обеспечиваем проведение всех занятий, мастер-классов. Для этого на предприятии у нас созданы все условия. Имеется 7 конференц-залов. Есть возможность провести общие мероприятия, а потом проводить мастер-классы по интересам или по направлениям соответствующим. В общем-то, наше предприятие, наши люди настроены на то, чтобы максимально оказать и создать все условия для проведения событийного тереза. Но не только событийного, но и уже в период лета, ранней весны организовать нормальный, полноценный отдых людям и военнослужащим, вооруженных сил Украины. Найближчим часом на центральній військовій туристичній базі Севастополь пройдуть друга міжнародна конференція прикладної фізико-неорганічної хімії та з 26 вересня друга міжнародна військово історична конференція з питань дослідження маловідомих сторінок Кримської війни.